Леша, пойдем сходим в лес, мы уже давно собирались, никак не могли выбраться. Конечно, пошли. Я согласен. А что ты хочешь там увидеть? Что ты думаешь, ты там увидишь? Не знаю, все что угодно. Ну ладно, тогда пошли. Это кто такой? И это гусеница. По-моему, даже насколько я помню, это гусеница от бабочки, медведица Кая. Она очень красивая, но это относится к семейству бражников, насколько помню. Она такая интересненькая, волосатая. Волнами так ползает. А почему она свернулась? Потому что я ее потрогала пальцем, и она испугалась. Они боятся, когда их трогают. О, смотри, Им она просто опять поползла. не очень А мы приятно. можем ее забрать себе? Ну, мы ее можем забрать и понаблюдать, может, из нее опять вылупится бабочка, вылезет. Давай ее заберем. Давай. Ой, и еще, я ее хочу рисовать научиться. Ну хорошо, давай нарисуем, может, не такую, какую-нибудь другую, но нарисуем гусеничку Мы ее обязательно. попробуем еще и вырастить. Бабочку вырастить. Да. А, это бабочка? Да, это бабочка, по мне классно называется. Видишь, какая она красивая. Крутая. А куда она улетела? И улетела на просторы природы. Порхать и отдыхать. Ну, надеюсь, что мы еще что-нибудь увидим. Это какая? Прям капец какая. Я бы тут так и жил. А я это что? Это паук лесной. Видишь, какой он интересный, сколько у него лап. Красивый, но страшно. Тебе что, не нравятся пауки? Не очень. Смотри, какой он интересный. Красавец. Угу. А ты не хочешь к нему подойти поближе? Хочу. Смотри, по сравнению с тобой, какой он маленький, малюсенький. Ну, я тоже не очень большой. Подойди к нему ближе. Страшный. Да не страшно, он маленький, он плетет паутину, но он же не затягивает паутину всех. Туда попадает, Точно? да, туда попадают только мухи и вредные комахи. Пошли дальше. Ну, пошли, если тебе он так не нравится. Ну. Это что? А это так доцветает верба. Заметь, что сколько мы гуляем по лесу, вербы больше мы нигде не видели. Странно. Она такая красивая. Она похожа на ту гусеницу, которую мы сегодня нашли. Точно похоже. Правда? Да, только та гусеница рыжевато-оранжевая, а эти желтенькие, но пушистые. Такие красивенькие. А пошли дальше. Пошли. Смотри, это тоже какие-то гусенички. Это не гусенички, Кошелеша, это сосновые почечки, которые собирают весной. Для того, чтобы потом посушить и лечиться, когда простуда, когда насморк, кашель. А это что получается? Сосна маленькая такая? Да, это маленькая сосна. Видишь, ты на нее залез, а это сосна. Прикольно. Это она так цветет. Не думал, что я на сосне сижу. Ага, Пошли еще что-нибудь посмотрим. давай. Кто это такие? Как их зовут? Почему их столько много? Почему они бегают? Это что, живое? Оно что, шевелится? Да, оно шевелится и живое, это муравьи. Ой, мне очень много муравьев на ногу залезло. Ай! Помогите! Уходим отсюда. Давай, пошли, уходим. Ой, это они что ли? Ну да, они тут бегают везде, по всему лесу. Это что, муравьи что ли? Да, посмотри, они санитары леса, они очищают лес, собирают. А почему они только что дрались? А, это они не дрались, это они так друг другу помогают рассказывать, наверное, куда муравейник бежать. Ой, да? Они такие интересные. Ну, блин, они так на ноги залазить любят. Мне это так не нравится. Прям капец, ну посмотри. Ну, залезь мне на ногу и все, надоело уже. Слазь. Ладно, пошли отсюда, надо идти. И какие-то красивые цветочки. А как это они называются? Это фиалочки лесные, они как раз распускаются с конца апреля по май. Они такие вкусные. Можно их поесть?
есть попробовать. Кошелёша, ты знаешь, они чисто внешне, если их вот так смотреть, они очень похожи на бабочек. На маленьких, правда. Ну, бабочек я не ем. Пошли дальше, еще хочу посмотреть что-то. Что это такое? Такие красивые цветочки какие-то, ароматные. Это барвинок. Я тебе как-то говорила, что будет скоро теплее, земля немножко подсохнет, и все место мы как-то гуляли, помнишь, там барвинок и есть. Они такие красивые. Ай, буду тут валяться. Может, я буду тут жить? Не, Кошелёшечка, ты что? Пойдем, тут вечером, ночью будут бегать всякие ежики, другие зверюшки. Ой, хотелось бы мне увидеть этого ежика. Будет темно. Тут, конечно, красиво, я не буду спорить. Очень интересно, но не ночью, я думаю. Ну ладно, пошли. Ночью будет страшно. Пошли отсюда. Посмотри, Кошелёшечка, сколько тут стало барвинка. Помнишь, я тебе говорила, что когда будет чуть-чуть теплее, все кругом будет в цветах. Посмотри, какая красота. Вот какие цветочки красивые распустились сейчас в лесу. Это просто красота, ну неимоверная. И так везде, везде все синее, везде просто как море. Ковер. Как ковер, как море. Потому что зеленый в сочетании с этим синим очень красиво. Человечек, а вот это что за цветочек такой? А вот это, Кошелёшечка, называется матемачиха. Это лекарственное растение. Видишь, цветочки уже есть, листочки будут позже. Мать и мачеха называется из-за того, что одна поверхность листочка гладенькая, а вторая пушистая. Очень похожа на ласковую маму, если так можно сказать. Да? Да. А это можно есть? Это можно заваривать. О, круто! Нужно будет себе его заварить как-нибудь. Вот это, оно ж целебное вроде бы, Да, да? заваривать тогда, когда кашляют. Ладно, это пошли когда дальше. болеют. Давай. А это вот это вот чистота, вот Да. это? Да, ты видишь, листочки такие самые, но здесь цветочек есть, видишь? Да. Им обеззараживают ранки, чтобы они быстрее заживали, выводят бородавки. Видишь, какой он интересный? Ага. Лечится от онкологии, от рака, от нехорошей, очень страшной болезни. Он такой крутой. Да, он очень крутой, но, Пошли. но слегка ядовитый. А жаль. Ой, опять шмель летает. Да, ты правда говоришь, ты запомнил, что это шмель? Посмотри, какие нежные тут цветочки, посмотри. А, их потрогать можно? Конечно, можно. Давай, я тебе помогу. Такие красивенькие и нежные. Ага, очень нежные и красивые. Пошли еще что-нибудь посмотрим. Угу. А что это за цветы такие красивенькие? Это ветреница. Посмотри, Кошелёша, сколько ее здесь много. Она цветет очень недолго, но она очень-очень красивая. И когда срезаешь ее или срываешь, очень запах похож на огурец. Такая красота, я бы тут даже жить остался. Ой, человечиха, а тут как красиво, посмотри. Да, тут очень красиво. Посмотри, сверху цветет груша, а рядом цветет барвинок. Получается такая красота, что словами просто не описать. Они такие все красивые, прям удержаться А на не цветах, могу. На дереве и на барвинке очень-очень много пчел, шмелей, божьих коровок, паучков, много-много всякого, что обитает в лесу. Красиво так тут. Ага, красота неимоверная. Зелень молодая, свежая. А там какой-то тоннель впереди.
Это не тоннель, это такая дорожка, и она кажется как тоннель. Интересно. Давай пройдемся вперед. Там есть очень красивое место, где много барвинка. Открывайте. Тут живет кто-нибудь? Ну, Кошелёш, знаешь, там никто не живет. Это просто такое интересное дерево. Оно покрыто мхом. Это вот эта вот штука мох? Да, вот эта вот штука, я сейчас тебе смотри. Полосатенькая Да, мягенький, мягенький, посмотри какой. Вот он, видишь, такой интересный очень. Ага, Ну что, пойдем дальше? пошли. Это вот что такое? Это я думала сначала, что это гусеницы, посмотри. А на самом деле это какое-то дерево цветет. Но я не знаю точно, какое дерево так цветет. Поэтому не могу тебе, Кошелёш, ответить на этот вопрос. Ну, очень. Слушай, я вот очень хочу нарисовать гусеничку. Ну, давай мы попробуем нарисовать. А ты знаешь, что из гусеничек потом получаются бабочки. Круто. Значит, можно будет нарисовать, научить тебя и бабочку, и гусеничку. Ты не против? Не против, я даже всегда за. Ну, хорошо, пошли дальше. А что это только что полетело у тебя с руки такое? А это была божья коровка. Странная такая, почему она так решила улететь? А они не сильно любят гулять по рукам, они любят гулять по растению. А, ну понятно. Давай посмотрим, может мы еще сейчас с тобой найдем. Давай. Это что за такие классненькие цветочки? А это тоже лечебное дерево, черемуха. Оно очень-очень сильно пахнет и очень красиво смотрится. А потом появляются черные ягодки такие маленькие. Но вот ломать и нести домой в большом количестве эти веточки нельзя. Можно отравиться. Интересненько. Пошли дальше, наверное. Ну пойдем, еще посмотрим, может еще что-то интересное увидим.